Чего изволишь? Рад тебя видеть. Yeah.
ураган. Этим крестьянам. Ты сказала, нужна лишь прядь. Что это такое? Это все же ясно. Наивная дурочка становится жертвой своей соперницы. Змея! Эдди выбрал ее, а не меня! Да, на меня он даже не посмотрел. Как ты могла так поступить? Эдди принадлежит мне. Только я искренне люблю его. Мы росли вместе. Это я всегда заботилась о нем. Думаешь, я позволю корыстной дурочке украсть любовь всей моей жизни? Эдди не знает, что для него лучше. Он давно на нее посматривал. Ему нравилась ее внешность. Я все изменила. Что случилось с зельем? Она выпила. Видишь, оно сработало. Она добавила прядь моих волос в зелье. Я выпила его. Сперва ничего не почувствовала, но потом все мои волосы выпали. Колдовство! Ты наложила заклятие. Заклятие? Ты шутишь? Если бы только заклятия существовали. Это алхимия. Немного знаний местной ядовитой флоры и, возможно, все. Те грибы обычно вызывают сильную реакцию, но чтобы от них кто-то облысел, в худшем случае сын. Все вышло лучше, чем я предполагала. Мне обещали деньги. Заплати мне и все. Вся эта драма мне ни к чему. Вообще-то, это она наняла тебя, а не я. Она смеется над нами. Убей ее! Ты не можешь, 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 ты не можешь
Три,
Ты безумна. Ты заплатишь за это. Она проиграла. Платить тут не за что. Считаешь ее невинной овечкой? Она хотела прибегнуть к магии. Хватит лицемерия, уходи и забери свою лысую подругу. Прошу, сделай что-нибудь. Стража, среди нас ведьма. Что ты делаешь? Миссия говорит правду. Ведьма отравила меня. Сделала меня уродливой. Помогите! Берегись, Мистия. Тебе не жить. Что? Я знал ее всю жизнь. Ведьма? Теперь мне все ясно. Лучше не попадаться. Тебя видеть, капитан!
что ты притих, Арнал. Прости. Много лет тому назад, в такую же ясную ночь, мы с Гарресом, моим другом, плыли на Сарс. И вдруг услышим, что во сне кто-то поет наши имена. Песня была столь сладка, мы забыли обо всем. Чтобы избавиться от их чар. Но когда я хотел предупредить Гарреса, увидел, что его нет. Мне так... Никогда не знаешь, куда приведет тебя зов моря. Быть может, Гаррес — царь дальних земель. Лишь боги ведают. Thank you.
Приказывай, капитан! Грибцы! Навались! Get it!
дел и столько неизведанного впереди. Столько дел и столько неизведанного впереди. Скорее! По местам! Столько неизведанного впереди. Столько дел и столько неизведанного впереди. Thank you.
Здесь меня могут заметить.
Ah!
Надо держаться в тени. Thank you.
ждет встреча с Аидом. Сейчас!
Столько дел и столько неизведанного впереди.
ноги попали! Yeah.
Глядите! Там что-то есть! Най-по-ри-мэ-па, Не думал, что мы подойдем так близко.
Давай! Let's keep it.
Интересно, Делосцы не оставили серебра?
Слишком близко, лучше повернуть. Готовьтесь стрелять!
Let's go!
идем дальше. Мы сожжем этих псов! Лучники! Они хотят нас протаранить! Давай! Поджарит, капитан! Готовься!
столько дел и столько неизведанного впереди.
не грозит. Неизведанного впереди. Столько дел и столько неизведанного впереди. Плывем! Серьезный противник. Разве мы сможем его одолеть? Готовьтесь! Отбить!
что что-то ценное. Лучники! Если подойдем ближе, они решат, что мы хотим начать бой. Yeah.
какие-то обломки! Ни мог ты, не дал он
Give me
Заберем это на борт, капитан! Возвращение капитана!